30 августа. Выпуск новостей Донбасса. Совет национальной безопасности и обороны заявляет, что в ходе антитеррористической операции погибло 765 военнослужащих с самого начала антитеррористической операции. 29 августа в ходе АТО погибло 9 военных в результате боестолкновений. Всего же за вчера и за минувшие сутки силы антитеррористической операции уничтожили два танка, три БТРа ураган 6 БМП 21 град и 35 террористов, сообщает пресс-служба антитеррористического центра. Министр внутренних дел Арсен Аваков заявил о выходе около 100 украинских военнослужащих из окружения около Иловайска Донецкой области. А сводка последних событий о том, что происходит на территории антитеррористической операции от Леонида Матюхина, советника АТО. Збройні сили України ведуть запеклі бої за звільнення від загарбників території нашої держави. За минулу добу по противнику було нанесено низку ударів, в результаті яких противник поніс суттєвих втрат у техніці та живій силі. Зокрема, було нанесення ураження по автомобільній колоні противника до 30 одиниць, яка рухалась в напрямку Луганський-Алчець. Крім цього, знищено два автомобілі з колони, яка рухалась в напрямку. З угр Загальні втрати загарбників: два танки, три БТР, одна установка Ураган, шість установок БМ-21 град та більше 30 осіб особового складу. Також силами АТО продовжиться проведення зачистки населеного на пункту Родакове. Спеціальні підрозділи Збройних сил України проводять розвідку та пошук диверсійно-розвідувальних груп та незаконних збройних формувань довкола Маріуполя. Не припиняються і обстріли позицій та блокпостів сил АТО неподалік населених пунктів Успенка, Макарове, Маломиколаївка, Червона Поляна, Майорськ, Верхнє Торецьке, Дебальцево, Первомайськ, Комсомольське. Двічі з танків та установок БМ-21 град було обстрілено аеродром Луганськ. З боку Російської Федерації було обстріляно позиції наших військових неподалік населеного пункту Городище. Росіяни застосовували проти наших військових. Протитанковые керовані ракеты. Президент Петр Порошенко заявил, что война на востоке Украины на самом деле является войной за будущее Европы. Цитата ⁇ это война не только за региональное доминирование, это битва за ценности и будущее Европы, границы которой теперь защищает Украина. А тем временем в Донецке на привокзальной площади, где расположен вещевой рынок, был расположен вчера, он сгорел. С утра были заметны мародеры. Наш журналист побывал на месте событий. Вот что он там увидел сегодня утром.

Два человека погибли вследствие артиллерийского, артиллерийского обстрела террористами в Петровском районе Донецка, это окраина города, об этом сообщает пресс-служба Донецкого городского совета. Цитата. Снова подверглись артобстрелам Петровский Киевский район. и Киевский районы. Сейчас на кадрах как раз видно результаты обстрелов в Петровском районе. Масштабы разрушений устанавливаются. Уже известно о двух погибших мирных жителях в Петровском районе. Ведомство также отмечает, что по сообщениям жителей в Киевском и Ленинском районах Донецка периодически слышны залпы и взрывы. Восстановленное энергоснабжение подстанции в и Петровском районах. Работы в Киевском районе продолжаются. Всего же 28 августа 15 мирных жителей погибли из-за боевых действий в городе Донецке. Четверо украинских журналистов вышли из кольца пророссийских боевиков в городе Иловайск Донецкой области. Есть видео оттуда. Террористы сбили самолет СУ-25 воздушных сил вооруженных сил Украины в зоне антитеррористической операции 29 августа. Есть подтверждение уже этой информации пресс-центра АТО. Служба безопасности Украины задержала гражданина России 49-летнего Сергея Черныша которого подозревают в участии в террористической деятельности. Цитата пресс-службы. Задержали российского наемника в середине августа, когда он выполнял спецзадания по розыску пилота, которому удалось катапультироваться со сбитого террористами украинского истребителя. Задержанный находится сейчас под стражей, проводятся следственные действия. Также в сообщении утверждается, что Черныш вместе с другими наемниками незаконно пересек государственную границу Украины через российский пункт пропуска. Со стороны Ростовской области Российской Федерации группе боевиков способствовали пограничники России, а с украинской стороны наемников встречали террористы ЛНР во главе с человеком по прозвищу Абхаз. У боевиков Черныш, который имеет Опыт пребывания в горячих точках выполнял функции инструктора. Координировал действия отдельных групп, неоднократно обеспечивал отход террористов из-под наступления сил АТО. Вот на кадрах, собственно, этот Черныши есть. Сегодня военное телевидение Украины распространило обращение солдатских матерей. Есть прямая речь. Добрый день. Меня зовут Инна, и мой брат воюет сейчас на восточной Украине. Мы не хотим этой войны, наши братья, мужья, наши ну, отцы не хотят этой войны. И я уверена, что не хотите этой войны вы. Мы не хотим отправлять туда наших детей, наших братьев, наших мужей. Я уверена, что не хотите отправлять туда вы своих сыновей. Нам очень жалко, что вы даже ничего не знаете о том, что они здесь погибают. Я бы очень сильно хотела, чтобы вы услышали это. Я бы очень сильно хотела, чтобы вы не пускали их туда. Я бы очень сильно хотела, чтобы вы смогли достучаться, достучаться к своим... Руководітелям, своїм чиновникам, в конце концов, к своєму президенту і не відпускали своїх дітей умирать на нашій землі. Дорогі матері Росії, я теж мати. Я прошу вас, заберіть своїх синів. Нехай не вбивають наших синів. Це війна не наша, вона нам не потрібна. Ми хочемо миру. По крайній мірі, ми, якщо воюємо, то ми завоюємо за свою землю. Ми ми не знаємо, що це за війна. Будь ласка, знайдіть своїх дітей, знайте, де вони є. Ми знаємо, де наші діти і за що воюють. А за що воюють ваші діти, за що проливається ваша кров? Це жах. Жах. Привіт із України, нашої прекрасної країни. Я мати сина, якому щойно виповнюється 22 роки. Збережіть життя своїм і нашим синам, і не відпускайте їх на ту непотрібну і політичну війну, яка ми вважаємо, що вона є між політиками, а не між нами. школи. Города Славянська готуються к началу нового учебного года. Вот это происходит? Ти слов'янської школи знов наповняться гоманом дітвари а в класних кімнатах допитливі школярі отримуватимуть нові та якісні знання за плечима загальної багата історія, якою можна пишатися. Проте нещодавні події залишили рубці не тільки на стінах рідної Альма Матер, але й в душах педагогів, батьків і учнів. она была черная и ну, были осколки видно следы от осколков какие чувства ты испытал когда увидел в таком состоянии родную школу ну было конечно обидно что вот была спокойная вот красивая школа потом э, ни дверей нету и, и дв... вообще ни дверей ни окон половины вообще школа разбита была какие эмоции испытали тогда когда узнали самые ужасные то есть было плохо настолько, как будто бы ты сам вот здесь вот это пережил. Мы сейчас находимся как как раз в той части двора, где пострадало все вот это крыло с первого по третий этаж. Были вырваны окна с оконными рамами, были двери, вот эти двери вырваны, и центральная дверь была вырвана. То есть пострадало вот это все крыло с первого по третий этаж. Близлежащие кабинеты то же самое, они полностью были не готовы к работе коридоры точно так же пострадала и стены, и потолки, э, фасад. Вот сейчас, конечно же, как будто ничего этого и не было. Сегодня на традиционные сборы на передодни первого вересня до родной школы завитали Если в славянские дети готовятся идти в школу, родители их собирают детей, то в Мариуполе взрослые и дети задействованы в подготовке к отражению террористической атаки со стороны Российской Федерации. Есть видео из Мариуполя. Я, я, я журналистка, но прежде всего я житель Мариуполя. Вчера я приехала сюда, ты снимала, как люди сегодня, сегодня я приехала сюда им помочь. Потому что я знаю, что если не мы, то никто не защитит наш город. Саня, ты бешу парень. И по данным наших коллег-журналистов из Мариуполя, тысячи человек, жителей города, вышли на улицу для того, чтобы начать рыть окопы и не пустить русских оккупантов на территорию города Мариуполь. Есть еще видео. Когда а спецбатальона Киев 1 задержали в городе Славянск мужчину по подозрению в поджогах домов активистов, которые выступают против террористической группировки Донецкая Народная Республика. Как сообщили в Министерстве пресс-службы внутренних дел Украины, сейчас мужчина доставлен в районное отделение милиции для выяснения всех обстоятельств и мотивов. А Донецкая область готовится отпраздновать День шахтера. По крайней мере, освобожденные населенные пункты о праздновании Дня шахтера и Дня города на территории города Донецка сейчас речь не идет. Мэр Донецка вчера заявил, что... Впервые за длительный промежуток времени эти празднования в Донецке не состоятся. Наши журналисты побывали в населенном пункте Солидар, где добывают соль, и соледобытчики являются тоже шахтерами, и они будут отмечать День шахтера. Это недалеко от Артемовска, и можно посмотреть, что там происходило, и как они отпраздновали уже День шахтера на рабочем месте. В этот неспокойный период мы стабилизировали работу предприятия. Работает предприятие в три смены, даже в наш праздничный день, День шахтера. И то люди будут выходить смены на работу для того, чтобы отгружать нашим потребителям продукцию. Нашу. Я хочу в этот предпраздничный день поздравить всех наших шахтеров соляников с замечательным традиционным праздником Днем шахтера, пожелать им, их семьям огромного здоровья, благополучия, терпения и хороших э, заработных плат на предприятии. Хочу э, поздравить наших ветеранов э, шахтерской славы с э, без них у нас э, на предприятии не было таких достижений, каких мы достигли сейчас. Мы приехали с Харьковщины. Мы привезли с Харькова мастери по мастера садового парка скульптуры Дан Хлопесом. Вибиває якийсь виріб. Два вида майстер-класу ляльок-мотанок, традиційної української ляльки-мотанки. Також є вироби з паперового регамі, наша дівчина презентує. Діти дуже гарно сприймають те, що ми показуємо. І вони якраз те майбутнє, яке буде, ну саме воно буде визначати майбутню долю цього регіону, це місто. вашей работе в Соленой существуют какие-либо приметы? Какие могут быть приметы? Приметы никаких. Работаем, идет добыча. Проблем, я думаю, никаких. А что вы думаете о том, что сейчас в ДНР происходит? Ну, в принципе, мы далеки от всего. Что там происходит? Ну, а то, что вот в Донецке устроили парад военнопленных, женщину к столбу привязали этом видел. Мы стараемся за ней смотреть. Живем мирные. Ну, ходим на работу. Из золота. Да? вы думаете о том, что сейчас в ДНР происходит? В Мариуполе сегодня состоялся брифинг по итогам совещания, посвященного Организации территориальной обороны города Мариуполя. Есть прямая речь мэра Юрия Хатлубея. Такая ситуация. Прошла информация о том, что вывозятся продукты из города Мариуполя. Там, таким образом, немножко, как говорится, напряглись эти вопросы по городу. Я беседовал с Сергей Алексеевичем, с председателем Донецкой областной государственной администрации на эту тему. Было поручение быстренько выяснить вопросы, выяснили. Это торговая сеть АТБ, она там вывозила некоторое оборудование, но не продукты. Все продукты остаются в городе, и у нас, у нас проблем нет. Вот. То есть в данной ситуации у нас наладилась сейчас новая логистика. Если ранее мы получали основную группу продуктов из Донецких направлений, из Донецка, то сейчас мы переключились на Запорожье. Это у нас два направления. Одно было по казначейству, вы помните проблемы, у нас где-то неделя, даже немножко больше не проходили платежи. После того, когда Донец попал в эту ситуацию, и там прекратило работать казначейство. Но мы наладили напрямую наши контакты с Киевом, и сейчас у нас нет проблем ни по этим вопросам. Кстати, я хочу сказать, Хорошая такую новость. Благодаря мощной поддержке Сергея Алексеевича мы полностью погасили все долги перед подрядчиками, которые образовались в 2012-2013 году на общую сумму более 54 миллионов гривен. Последний платеж прошел по долгам 2 миллиона гривен в пятницу. И таким образом мы сейчас наладили отношения с нашими подрядчиками. Мы имеем сейчас полное право требовать выполнения работ по ремонту крови, сетей и так далее. Такой ситуации у нас не было, потому что так да, свойлись отношения а, прежнего правительства с, мэра, с э, органами самоуправления города. И такая ситуация у нас была. Если говорить по рабочим вопросам, коммунальное предприятие работает в штатном режиме. У нас нет сбоев ни по каким вопросам. Активно идет подготовка к зиме. Сегодня мы обсуждали с Павел Бальгасом. И с теплосетью у меня был разговор с руководителем Роман Михайловичем Тубиковым, как нам хотя бы понемножку восстанавливать подачу горячей воды. Такая возможность есть. И мы будем отрабатывать этот вопрос. Я думаю, в понедельник мы немножко приблизим к решению этой проблемы. Вопрос очень важный, потому что от жителей идут звонки, просят восстановить это все дело. Условия только одно. Нам надо договориться с Киевом, что мы потом в зимний период вернем этот газ, который мы сейчас используем на улице. Транспорт работает в штатном режиме, электричество, все, все у нас есть, обеспечено. Ведем активную работу по, по открытию первого, первого, первых занятий 1 сентября. У нас будет единая тема. Открытый урок. Украина это единая страна, Украина единая украина Лично я буду проводить занятия. В этом процессе, в данной мере, как и руководители разнообразующих предприятий и так далее. Ну, что еще можно сказать? Паники в городе нет. То есть, если то, что у нас понедельник было, ажиотажное такое состояние подогретое, как говорится, искусственно в какой-то мере слухами, то сейчас люди успокоились. В принципе, вот есть, будем говорить так... Да, определенная такая ситуация, ну как бы тут ее характеризовать, заявление, которое сделали наши военные, вот и руководство.